привела меня Хора на мост. Шла по следам, по Юлькиным. И пришла тут, села и ждет. Нельзя там машина. Иди сюда ждать. Хора, ждать. Молодец. И сидит, ждет Юлю. Мои любимые. Мы вот сидим на мосту. Вон она, Юля, идет с водой. Юля! Где Юля? Где Юля, Хора? Где Юля? Вон она. Вот. Прикинь, она меня сюда привела. И села тут, сидит на этом, на сухом, ждет там. Возле гаража. Дождь идет. Пошел дождь, пока мы тебя ждали. Прикинь, она меня привела сюда по твоим следам. Где ты шла, она сюда пришла. Молодец, молодец. Вообще пипец. Она как нюхач, охотничья собака у нас. Знаешь? Прикол. А что, у тебя нет вкусняшки ей дать? У меня сейчас не ест ничего. Хорошо, на. Съела. Она сегодня не ела утром. Вообще, как она меня привела. Ты две воды купила? Да. Тяжело? Хочешь, я одну понесу? Ну, куда я собаку и воду? У меня один глазик открылся, как больше. Да. Мы с ней пошли туда, к морю. А она начала меня тащить сюда. Она прошлась немножко, потом вернулась. Снова села возле бревна. Посидела где-то, ей сказала сидеть, ждать. Посидела, а потом сюда начала меня тянуть. Тянет и тянет, тянет и тянет. И привела меня на мост. Тут села и сидит. Да. Пошли. Пошли, Хора. Пойдем. Пойдем, умница, пойдем. Дождались Юлю. Она без Юли вообще никуда. Куда Юля? Туда. Куда Дуля, туда дым. Юля идет, она идет. Юля стоит, она стоит. Тут я не вижу ничего. Пошли туда по дороге. Да, я говорю, на дороге. Она меня тащит куда-то в кущери. Вот такая Хора у нас. Вот такая вот водит меня тут по кущерям. Пойдем. Пришла твоя хозяйка. Вперед. Какая красота везде. Трава по пояс. Нет. Я же тебе говорю, она меня водит кругами тут. Слушай, я увидела каких-то светлячков. Первый раз вижу. Они так летают в воздухе, такие мелкие-мелкие. И светятся, как фонарики. Ты видела когда-нибудь такие? Я так удивилась. Первый раз в жизни увидела. Я родилась. Да, вот маленькие-маленькие такие яркие-яркие фонарики. Очень мелкие. Вот я не знаю, как тебе их показать. Ты снимаешь? Как вот, да, как сверкает. Ничего не видно. Ну, видно. Что-то же видно. Атмосфера чувствуется. Как мы идем под дождем. Как в машинах фонарики такие синенькие горят, ну, или красненькие мигают. Знаешь? А эти фонарики такие, как природные. Они такие белым-белым, ярким, бело-голубым цветом светятся. Я сейчас шла вот здесь, по тропинке, где эти сосны, и увидела. Представляешь? Так прикольно. Ну, правда, с ней так походишь, похудеешь килограмм на 100. И будешь в своем нормальном весе. Стой! Хора, не беги, стой!